2016 рік приніс нам чимало неприємних сюрпризів від урядовців та народних обранців. Стосується нововведення як впевнених у собі бізнесменів, так і найменш захищених представників нашого суспільства. А деякі зміни у системі перерозподілу бюджетних коштів виглядають, м'яко кажучи, непродуманими. Так, державним бюджетом України на 2016 рік не передбачено фінансування професійно-технічної освіти. Відповідні заклади тепер повинні забезпечувати матеріально місцеві бюджети. Вже понад два тижні училище суднобудування, як і решта закладів професійно-технічної освіти Миколаєва, мало б отримувати фінансування з міського бюджету. Але кошторис міста досі не прийнятий, і дата проведення сесії, на якій депутати мають за нього проголосувати, відкладається. Загалом в училищі близько 400 вихованців готують електрогазозварників, кухарів, барменів, електромонтерів, фахівців з інших виробничих професій. Наши выпускники работают не только в Николаеве, но и за его пределами, по всей Украине, в том числе и за границей, находят себе эту работу. Единственное было бы, конечно, бы желательно, мы все здесь ждем в Николаеве, особенно в Корабельном районе, потому он называется Корабельный, чтобы судостроение в нашем городе все-таки заработало. Ей и досить уникальна специальность ⁇ Кранивник ⁇ Редкая специальность, и как бы специальность понравилась, и это училище, но единственное учреждение на Николаевской области, где именно преподают эту профессию. Понравилось тем, что большая ответственность, ну, это всякое. именно сама работа крана, вот это крановщик, ну, понравилось. У меня дед просто работал и брал с собой на работу. Тут действительно очень хорошие преподаватели, общая как бы, профессия, по профессии много чего узнала. На будущие планы, да, хочу пойти учиться на технолога. Мені подобається готувати. Це іскування, можна так даже сказати. Повар. Ну, от зі повар нужен завжди везде. Так же, як і бармен. Всі хочуть покушать, все хочуть випити. Училище звертається до друзів, партнерів, меценатів з проханням допомогти у цей скрутний період. Отримав таке прохання і В'ячеслав Сімченко, директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Хоч як складно у нинішніх умовах виживати виробничому підприємству, намагається допомагати тим, хто цього потребує. Сюжет ми знімали у п'ятницю, 15 січня. Вже в суботу заклад отримав допомогу від керівника тепловозоремонтного заводу. А згодом, як повідомив директор училища, відчули підтримку і профільних управлінь та адміністрації корабельного району. У На нас немає, немає культури. работы над бюджетом, принятия бюджета. Из года в год, особенно в этом году это было тоже показательно, бюджет принимается буквально-таки на коленках, по пыхах, и практически 99% людей, которые за него голосуют, они его даже не имели возможности с ним ознакомиться. Это касается, в первую очередь, центрального государственного бюджета. Ну и по цепочке это спускается вниз. В такой же ситуации находится и наш город. На сегодняшний день уже сам бюджет предложен. На всех фракциях происходит активное обсуждение этого бюджета. Там, на мой взгляд, есть достаточно и позитивных моментов, но есть и негативные. Люди, которые его готовили, которые, безусловно, так очень добросовестно, но он все-таки делался на основе предыдущих всех бюджетов. Там, на мой взгляд, то, о чем мы все говорим, говорим уже полтора года или два года о каких-то новых подходах. От этих uh, нового подхода, нового видения, пока я встретился uh, с я не увидел. Проекту «Минского бюджета», уважает Вячеслав Симченко, бракует прозорости у вытрапных статьях, а также экономичной логики. Характерная особенность, например, одни похожие статьи расходов, там, реконструкция чего-то там, каких-то зданий, сооружений, неважно, это там школы, либо это больницы. Э -э, к примеру, там 10 учреждений, э -э, общая сумма бюджета на каждое из учреждений там забита, к примеру, там 10 или 15 миллионов, при этом каждому на этот год выделяется по миллиону. Э -э, то есть, что будет сделано? Ничего. Да, вроде проект, целый год делать проект, либо целый год делать экспертизу. Ну, это абсурдно, на мой взгляд. Эм, наверное, правильнее было бы сконцентрироваться и сделать там два-три два, объекта, но ну, взять их и сделать, а не вот это вот заниматься э, латанием везде, везде по крошке, в итоге, в итоге ничего. Не помітив наш експерт у документі і реальних заходів з за енергозбереження та підвищення енергоефективності міського господарства. Да, можна строїти нові котельні, можна строїти якісь нові об'єкти, але но при цьому, мабуть, вже стоїть позадуматися в першу чергу, щоб утеплити существуючі здання, тому що це ж об цьому говорить і Опять же, опыт наших западных соседей, которые 20 лет назад прошли этот путь. Это можно говорить о опыте и Польши, и Чехословакии, и Германии. То есть, когда объединилась Германия, первое, что было сделано в ГДР, это была государственная программа по утеплению существующих домов, которые точно такие же панельные, как у нас, которые тоже были скажем, технологически далеко не современный. У нас этого, к сожалению, я не увидел пока в бюджете. Также, допустим, там есть ряд, ряд расходных позиций, связанных например, со строительством новой троллейбусной линии. Это, безусловно, хорошо и правильно, но, опять же, не, за те суммы, которые на это выделяются, можно купить несколько современных, опять же эффективных электробусов. Это будет дешевле, это будет эффективней, это будет современней. Ну и обов'язкова умова для местного развития и громады и бизнесу продумана экономическая политика державы. А все же касается э, реформы в экономике, то в первую очередь э, должен быть принципиально, кардинально э, новый налоговый кодекс. К сожалению, то, что сегодня называется налоговой реформой, там только слово «реформа». По сути, приняты некоторые изменения в существующий налоговый кодекс. Из них одно положительное, но это оно существенно не повлияет никак. Не то, что оно вообще никак не влияет на движение, на улучшение экономического, скажем так, климата. Поэтому налоговый кодекс, он без изменений, и слово «реформа» тут уж никак не применимо. И опять же, кстати, если вернуться к бюджету, там э, расходная часть, это вот как тратить деньги, это понятно, тут все знают и умеют, либо, по крайней мере, делают вид и говорят о том, что знают. Но в первую очередь стоит говорить о наполнении бюджета, потому что бюджет у нас сегодня наполняется по принципу, вот, сколько надо, столько будем выжимать. Но этот процесс не бесконечный, потому что если у нас из года в год, Кількість роботи чи предприятий кількість промислових підприємств, предприятів промишлене предприятия то вже скоро будуть можна буде в музей показувати. Першим і цілком логічним кроком до розквіту Миколаєва могла б стати вільна економічна зона, як всесвітньо відомий і успішний досвід. Але для появи таких оаз необхідна воля не лише місцевої, а й в першу чергу центральної влади.